Ну и что, мы видео будем снимать? Ну давай, иди, да я рассказывать начну. Рыбалка начинается. Съездили вчера, набрали живцов. Наловили. Станция подводных кораблей. И банка-то не имеет. Заготовка. Вот торосы вот так идут. Вот они. Видишь, запалка от палки метров 50. Ну, где кость вытирает. Да. Итак, всех приветствую, дорогие друзья. Выбрались на рыбалку. Вечером половить, попробовать налима. Вчера ловили живца. Вот здесь я его несу. Попытаюсь рассказать. Здесь хочешь попробовать пробуриться? Надо палки рубить. Постовухи хочешь тоже поставить? Искать места, где можно поставить постовухи, где можно сделать самоловы, установить. А вечер по темноте будем стучать на блесна, на живца, на лима. Все, бурим. Давай, забуримся. Камера Калипсо у нас есть сейчас. Посмотрим глубину, посмотрим дно. Песок здесь, глубина небольшая. Сколько? Сколько тут? Ну вот так вот возьми меня, чтобы это. Вот. О, Вот так. Вот так вот где-то это, ну нормально в принципе. Точно. А? Да там стучать будем. Почему? Ну там в камнях все. А здесь песок. Что, еще одного цепляем? В Якутии, короче, ловят на на ручку от ведра. А я сейчас буду показывать на разработку на лимию блесну. Вот такая вот стучалка-брякалка с цепочкой. Размер у нее вот такой вот, с цепочками. Ладно, будем пробовать стучать, ловить. Может, будет результат. Смотри и потом не говори, что не видел. Каких отец поймал.